ты уже настроился, да? Гаснет жар в трубе камина, любопытный глаз луны. Для того, чтоб дом покинуть, двери вовсе не нужны. Не узнают, не заметят нас до самого утра. Дверь закрыта, но в буфете есть мышиная нора. Не узнают, не заметят нас до самого утра. Дверь закрыта, но в буфете есть мышиная нора. Через зеркало дорожку протоптали чудеса. Мимо чутко спящей кошки в полной тайны темный сад, где висят на небосводе в шелестящей тишине звезды, ягоды, смородин, гроздья, яблоки, планет, где висят на небосводе в шелестящей тишине звезды, ягоды, смородин, гроздья, яблоки, планет. Явь сквозь пальцы ускользает, полночь, поздно, время спать. Но сбежал с часами заяц, закружились стрелки вспять. Слов и снов невнятен смысл, что там будет впереди. В каждом взрослом спит Алиса, надо только разбудить. Слов и снов невнятен смысл, что там будет впереди. В каждом взрослом спит Алиса, надо только разбудить. Человек-чудак строит уравнение, где, когда и как встретит приключение. То подземный ход, то непроходимый лес. Но зачем лететь в Африку и Азию? Стоит захотеть и включить фантазию в голове его. Ты уже в стране чудес. Незачем лететь в Африку и Азию. Стоит захотеть и включить фантазию в голове его. Ты уже в стране чудес. Ну, проигрыш играть не обязательно, потому что там титры шли, все кланялись, эти самые герои. Там довольно